Рули срывы и небо обрушилось, Солнце не видно. Just Войны, подвиг каждый день совершает для гордости нашей страны. где-нибудь на самой высокой уцелевшей стене я с огромной любовью напишу. Развалинами рейхстага удовлетворен. А потом можно хоть домой сады опрыскивать. Командир, когда вы будете здесь автографы оставлять, я вас очень прошу, посмотрите повнимательнее. Там уже будут наши росписи. Да какая разница? Братова Наши, ваши И вообще, там первым распишется рядовой пехотный баня Да и по праву Ну что, голубчики, на перевязку? Да у меня уже все нормально Тихо, тихо, еще немного И закончится эта проклятая война А завтра в последний бой В бою солдатам не до слез Они их в сердце где-то прячут И все же как солдаты плачут, мне в жизни видеть довелось. Весна шумела над Невой, а над Берлином бушевала гроза. И думать не давала, что мы идем в последний Eu Тех, кто будет потом. И ног идет, воюет, далекий год, там легкий стан. Yeah, Я так смотрю, вы это внимательно слушаете, это хорошо, значит, хорошо изучайте и знайте историю нашего государства. Нельзя допустить что-либо подобного, то, что довелось пережить нам. Поэтому это, как говорится, в ваших руках. Вы, же, вы наша надежда, надежда, вы наша опора. Главное для вас... Учиться, учиться, еще раз учиться. И только на хорошо и отлично, и не меньше. Не ленитесь, а хорошо учитесь. Это ваш фундамент жизненный. И, и здоровье с молодым. Ну вот мне 89, я никогда не курил. Я не знаю, что такое сигарета что такое папироса. И я поэтому, может быть, вот и с вами так, как еще разговариваю своим тонким голосом. Имейте в виду, не увлекайтесь дурными привычками. Эта дурная привычка, она доводит до того, что люди не могут жить нормально. А раньше времени уходят из жизни. Из культуры и из Вот главное, чем надо заниматься. И постоянно. Спасибо вам.